glory of your face is brighter than a daylight. I would never see the moon rise. The reflection of you is more than a shadow. Oh, a flash upon my eyes. И что? Ой, а как я должна это сделать? Я не знаю. Можешь? О, спасибо тебе. Да ты что? Ты очень выручаешь. Спасибо большое. Классно, вообще я рада. Да, спасибо. Да, я сейчас прибегу. Да, спасибо. Угу. Дорогие, мама и папа, спасибо за то, что так любите меня. Ух ты, класс, спасибо! Девушка, отлично выглядите. Спасибо. Спасибо. Дорогой Бог, я так благодарен Тебе за все, что я вижу сейчас, что я все еще нахожусь в этой жизни. День ты можешь 100 раз сказать слово «спасибо», но ни разу не прочувствовать смысл его до конца. Ты можешь быть вежливым с каждым, кто встречается на твоем пути, но забываешь поблагодарить Создателя. Задумайся, смог бы ты жить? Смог бы ты иметь то, что имеешь с ним? Что было бы, если бы не было того, кто создал тебя таким? А ты осознаешь, что все, включая твою жизнь, достойна благодарности?